Привело меня одно событие, которое, в общем-то, очень немаловажно для нашей партийной организации. Сегодня мы принимали в партию новых членов. Это и прекрасная девушка, которая была агитатором на прошлых выборах, и работники припортового завода. Для нас это важно еще и то, что показывает правильность нашего, на, нашего курса. Юлия Владимировна э, с 99 -го года ведет очень э, последовательную политику, э, которая направлена на повышение благосостояния народа Украины. Она обращает внимание на те проблемы, которые, с которыми сталкиваются обычные э, жители Украины. Э, большое внимание уделяет селу. И, в общем-то, э, борется против того, что есть в настоящее время в стране. Что касается дорог, значит, на последней сессии областного совета мы принимали бюджет развития, и в этом бюджете развития было предусмотрено 280 миллионов гривен на ремонт дорог. К сожалению, вот это вот участок дороги от Крыжановки до Южного, он не попал в перечень этих дорог, потому что для ремонта требуется по скромным подсчетам около 5 миллиардов гривен для того, чтобы привести в нормальное состояние все дороги. Что касается ремонта дорог, то он вестись будет. Насколько меня заверила первый заместитель или советник сейчас Чагадарь Наталья Анатольевна и начальник управления Зинченко Мария Анатольевна, они заверили о том, что ямочный ремонт и, в принципе, вот приведение в состояние проезжей части этих дорог будет вестись.